берегу великого, соленого и тихого стоит любимый город мой, Владивосток родной. Дорогие друзья, Владивостоку 161 год. В масштабах истории это немного, но он вырос от небольшого военного поста до столицы Дальнего Востока. В самом названии заложены грандиозные слова «владеть Востоком». Он действительно форпост России на Дальнем Востоке. Мой любимый город. Я здесь родился. Я хочу здесь прожить свою жизнь. Сейчас у меня задачи очень простые. Город должен стать чище и комфортнее в моменте. Поэтому для меня это на самом деле такой достаточно серьезный вызов. Многое нужно сделать для того, чтобы вот этот комфорт и чистоту увидели жители города. Вы пожелали городу, для города и жителям Владивостока? Жить дальше и хорошеть, и расти, и развиваться. Смотрите, я не местный, но я обошел остров Русский и окрестности, но я хочу, чтобы все исторические места не сохранялись, не разрушались, и чтобы государство больше тратило деньги именно на восстановление и поддержание этого всего. Интересно, а скажите, откуда вы приехали, Володя? Я прилетел из Москвы. Скажите, что бы вы пожелали Владивостоку и его жителям? Процветание. Поменьше пробок. Чтобы все складывалось хорошо, чтобы город молодел, чтобы производства новые открывались, и у людей были рабочие места и не уезжали на Запад. Я давно здесь когда-то жила, а сейчас приехала в гости. Город прекрасный, чудесный. Город Владивосток наш любимый. Наш любимый. Поздравляем! Поздравляем! Цвести, расти и пахнуть. Да? Нашему любимому городу всего самого-самого хорошего. Да?